тихо бродит в лабиринте переулков, рассыпая ворох снежный по плафонам фонарей. Ни жена и ни девица, усталая старуха, разметала вьюги косы, разбросала искры россыпь, оживила мысли грезы скверной юности своей. Смотрит белыми глазами в черноту погасших окон, скрежет скрип, костлявый палец вбьет в холодное стекло. Скоро вспомнит ночь блудница, что все вечности и томится в теле дряхлом, но бессмертном, отвергающем тепло. А над маленькой планетой с тонкой плеврой атмосферы мерзнут камни и кометы, обращаются в хрусталь. Извинят зима и стужи, да Нептун с Ураном кружит. Свет от фар на скользких лужах завивается в спираль. В городской бетонной клетке заплутала ночь блудница, обманулась, угодила в проводов тугую сеть. Ей бы снова стать девицей и в ракету обратиться, ей бы вырваться из плена. Манит космос, будто смерть. Где же август, ворох света, с головой бумут лета, через заросли малины и черничные кусты? Мы под куполом тобою, с тобою под небесного собора, но ноябрь снова воет на продрогший диск луны. Я сейчас буду все 8 минут выжимать, вы уж извините. Обещали 8, будет 8, да, я... Текст хорош, подача, вопрос. Под вопросом, да, ну... Но текст был хорош, прям шикарен. Спасибо. Сын вытягивает. Спасибо, я буду учиться, я буду учиться. Помедленнее. Да, тяни, идея прекрасна, тяни. Хорошо, окей, Покрова на Нерли, вы наверняка знаете тоже... Место уникальное, храм основан еще Боголюбским, и на меня он произвел очень сильное впечатление. Собственно, там тоже ничего сложного, история храма. Попробую помедленнее, спасибо. В скуфье монах-отшельник, тертый, черный, что смотришь ты так долго в клязьмы воды? 9-й век пошел, за эти годы в них канул князь и город твой престольный. А помнишь, как под сводами твоими стыл император первый и последний, и пестовал мечту о Третьем Риме здесь Боголюбский, стоя обедни. Точили камень немцы, Барбаросса их выслал к берегам восточным, разве? История лукава. Молниеносной победы Рейха план надолго связан с ним именем теперь. Ведь жар Батыя — пустое азиатское шкалярство в сравнении с эпохой, где дымились Дахау, Бабий Яр. И Рейха царство ты пережил в посте, в молитве стоек. Прав в землю возвратился, и в портале твоем гуляет ветер. Князь ли, воин... или один из вечный, безначальный. Еще парочку, если вы позволите. Еще парочку, они в принципе все короткие. Ну, посвящение маме. Собственно, как-то мы зимой проезжали на поезде мимо его заснеженного города, что расположен рядом с рекой Ангарой, и вот тогда оно и появилось. Где-то у Ангары замедляют колеса движения, тихо входит в вагон мама, девочка с русыми косами. Вот твой друг, белый слон, среди веток сосновых сплетения, провожает состав, устилая наш путь снежной россыпью. Время делает крюк. Мы закинем его в омут прошлого, из воды ледяной каждый запах на берег, чтобы выудить той зимы, где искрятся в окне запорошенном завитушки гирлянд, абажура неровной линии. Над свинцовым амуром вновь сопки оденутся в белое. Мою руку возьми и пойдем переулками скользкими на вокзал. Наш состав сквозь туннели во времени долетит до реки в твои годы морозные, школьные. Что расскажешь ты там о мечтах нам своих и о будущем? Отразятся в глазах темнокарих глубины ли космоса взгляд отца? Или только одна пресносущая дева-мать, тоже девочка с русыми косами? И бонус, на самом деле, это тоже сюрприз, который хотелось бы преподнести сыну. Детское стихотворение прочитать, Тёмка, тебе. Так что слушай внимательно. И последнее, чтобы вас не утомлять. Когда ты закрываешь глаза, опускаются в море сотни звезд, а по морю идут корабли, пенят сонные волны. Вот каюта и койка, в ней дремлет матрос. Под кормой плывет кит огромный и сонный, и он видит, как тихо горит небосвод в безневод, светом звезд озаренный. Когда ты закрываешь глаза, фонари освещают опять миллионы дорог опустевших, наклонясь и ссутулись, им бы тоже поспать до зари. Только где уж, когда ты закрываешь глаза, над тобой дыхание мамы, а еще два больших белоснежных крыла. Это ангел-хранитель, он слагает молитвы, а потом составляет небесный отчет для того, кто однажды нас всех призовет на войну или в рае обитель. Спасибо.